Це найвагоміше, шоу України зважені та щасливі. Учасники тримають залізний спис вагою 10 кілограмів. Команда, чий спис першим торкнеться кільця, буде покарана плюс 2 кілограмами на зважуванні. Натомість пара, котра протримається найдовше, отримає приз мінус 2 кілограми. Держи мою руку. Обопрись, обопрись. Руку, руку, руку. Розовый, не бойся. Хай уже только. Нет! Мама, давай сюда. Как да? хочешь. всегда обидно не доводить до конца начатое. Червона команда, ваш спис первым трукнулся кельтя. Держим, Алина, держим. Да что ж держим, если больно. Когда бросили впервые красные, то, естественно, я обрадовала, что у нас нет плюс два. Давай поменяем мнение о себе. Ты жив. Нет, нет, ж... так ладно, Самое хорошее для нас то, що ми не получили плюс 2 кілограмів и не прийшли последними. Подожди, сейчас. Можешь... Можешь... Чуть Тепер між дев'ятьма парами, що лишилися, починається битва за приз прийлограми. Може, скорее всего, снова Женя всегда тянет Юлю, и все, и они побеждают во всех конкурсах. Держим! Хочется быть сильнее, чем Женя, на самом деле. В принципе, он... Ну, сильный, но не предел. Уж такой ёх! Захотелось быть лучшим, чем Женя Могила. Ой, мне ложка. Это можно не лажь. Для меня важна победа. Я выигрывать люблю. И я буду бороться. Это самый обыкновенный здоровый дух борьбы. Ну, людей раздражает то, что вот коричневая команда берет все иммунитеты, берет все бонусы. Человек и дружина, коричневые молодцы. <свы> Он распускает от павлиний свой хвост и вот таким вот ходит петушком. Вот я смог, и в следующий раз тоже смогу, а вы не смогли. Чужая сила раздражает, потому что она подчеркивает слабость. Женина сила раздражает мужчин, а моя сила раздражает девушек. Вот и все. Я думаю, в этом конкурсе победим мы. Да. Мы уделаем, наконец-то, коричневых. Ой. Он, он, всегда говорит, что он может, но он не делает никогда. Поэтому я в нем сомневаюсь, что он ну, вообще что-то ли может. Зеленый, да, это, ну, возможно, мы не правы. Может быть, он завтра, вау, как покажет себя. И мы тут все прозреем, скажем, боже мой, как мы к нему были несправедливы. Если не, если или а, К Илье, ну, к ним. Ой, что-то мне уже е... Держишь? Держу. Держи, зайчик, держи. И вы была. Давай мы выпадем, пожалуйста. Я думала, что не буду стоять до конца. Ну, докажите себе, что вы можете. Зеленые просто в себе не уверены, и все. И зато не бросил, я думаю, так. Мне кажется, зеленые не только слабее нас, они слабее всех вместе взятых участников. говорят, что нам не хватает спортивной злости. Но ну, мы копим и бережем нашу спортивную злость, про запас. Мы просто бережем себя для тренировок. Вот. И чтобы завтра не так сильно болели руки, вот, решили не рисковать. Залишилось 8 пар. И для однией из них это выпробование закончится серьезной травмой. Ну, мы не выдержим, ты понимаешь? Руку на голову. Может, и выдержим. В белой э, команде начался раскол потому что Лариса требует от Алины выполнения всех обязательств, и Лариса очень-очень не хочет вылететь на третьей неделе. У меня не могу. <Слых> Досада брала больше в этом конкурсе не потому, что она вот э, не может, а потому что она не хочет. Засядь, подержи трушка. Я говорила, давай еще чуть-чуть еще прорвемся. Но особого желания у нее я и не увидела. Я сейчас уже не смогу. Сможешь. Минус два. Минус два. Минус два. Она думает, что если она меня будет давить, например, дам, да, то будет как бы лучше. Я сама понимаю, почему я сюда пришла и что я хочу. 15, 14, 13, 12. Самое главное, что я худею. Хорошо. Пусть она занимается собой. Лучше. Вот и все. Девять, восемь, семь, Сейчас Да вообще одну когось и Викина. Не могу уже, все. Стой. Стою. Стой. Стой. Да держи. Я тебе кажу, хочу держи. Я не могу, все, не держи. Держи. Копье было очень тяжело. Мне так хочется, что меня сейчас давливало в землю, если честно. Это видно, что Наташа особо не перетруждается. Я смотрю, что Марина начинает это очень злить. Я сейчас работаю, то есть я я прилаживаю максимум усилий. И то, что кто-то не работает, то есть меня как бы не устраивает. Я понимаю злость Марины, почему она злится на Наташу. Потому что она ее просто-напросто может потянуть вниз. Минула 11 хвилина. вилина. Не, не хочу. Давай плечо. О, нет, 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 нет. нет. О, держи, держи, держи. Не хочу, держи. Черные удивили всех, молодцы ребята, потому что опять таки все думали, что они уйдут первыми с дистанции. Они продержались. Держи, не отпускай. Только. Я не собирался. Держи. Ну не хочу. Стоп, теперь дай руку, голову поменяй. Можешь подержать чуть-чуть, Дераславныжки. -чуть Оп. можешь чуть послабить. Все, поднимаем вверх? Нет, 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 нет. Держи. Я пока терплю. Держу, давай, Сережа. Держи, держи. -ка. Ну, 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 я буду держи. Отпустили, все. Я отпустил. Я отпустил руку. Все. Ничего, не подожди. Да, отпустил. Ой, Третьим закончили измагание черни. Мы могли бы наверное еще чуть-чуть подержать, но то, что мы оказались третьими, это уже хорошо. У нас была цель, как хоть какой-то конкурс последним не прийти. Вот мы, а мы ее добились теперь. Будем продолжать стараться, чтобы и дальше не занимать последние места. А может там какой-нибудь конкурс с дуру и вторыми будем. А Третье. Молодец! Да. Нет? Нет, стой, стой. Да, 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 да. Давай пускать. Зачем? Я не умолю, если честно. Мне кажется, она может больше. А больше не делает. Когда у Наташи заболели руки, и она сказала, что бежать уже не сможет, нам пришлось положить палку. Это обидно, то, что он не получилось. Надо еще и о здоровье подумать, что нагрузка какая. Алина, потом будем отдыхать. Давай мы вернут. Нет. Я опускаю все. Извини. Он падает, у меня падает. Мы пятое ушли. Конечно, чувство радости было. Мы нормально рулим скажем так, я себя почувствовала, ну вот, не самой слабой и не белой вороной. Она может больше, чем она себе думает. На самом деле она может ого сколько. Мы хотя бы не последние, там, впервые, там, за, как, за две недели, что мы постоянно проигрываем. Залишилось пять пар. Битю, не пробач. На руку в сторону. Серые розовые для меня больше соперники, чем все остальные. Потому что там есть волевой дух. Там он очень сильно ощущается. Серая команда, несмотря на то, что наиниже за взрослым, наивпевненнейше тримается. Я в ответе за своего партнера Юлю, и я надеюсь, что она тоже понимает, что если она подведет меня, То как бы ми вдвоєм одно целое, і ми уйдемо відсюди вдвоєм. Юля та Олена хочуть схуднути, щоб берегти стосунки, які стрімко руйнуються. Для них перемоги у спільних випробуваннях це шанс повернути довіру одна до одної. Впусти війня. Стой, 17 літ рядом зі мене вже стоїш. З відносинами, мабуть, немножечко складно, тому що. Что... мы сюда и приехали для того, чтобы не разложить по полкам, как мы относимся друг к другу. Сейчас для меня это очень сложный вопрос. Здравствуйте. Здравствуй. Мы давно не виделись с тобой? Лен. Что, Лен? Лене что же пройти надо, Лен? Вдвоем в одной кухне поместиться не можем. И давно я начала говорить о том, что, Юля, ты поправляешься. То есть как бы отношения интимные ушли на нет. Вот, они ушли, да нет. Соня получилась именно в этот момент, когда я просто-напросто сорвалась с цепи. Она ее очень сильно любит. Но измену она до сих пор мне простить не может. Я О, <смех> <давай> <смех> в этом я, конечно, перед ней очень виновата. Сонечка, давай покатай тебя, давай. Я этого человека люблю очень, давно. То есть расставаться я с ней не хочу. Я ей, я ей хочу доказать, что я в любом случае постараюсь скинуть вес. Сири, закончилось магазин. Я бы еще простояла, но Лена уже не смогла. Не хватило сил. Мы бы, наверное, и 13 минут не продержались, если бы Юля периодически не брала планку полностью на себя, и если бы у меня не отдыхали руки. Хотелось бы хоть раз быть первыми, но мы, у нас все впереди, надеюсь, будем стремиться к этому. Залишилось четыре пары. Кто То есть из вас отримает минус 2 килограмма на взваживание. Держи, Наташа. Минус 2 килограмма, как бы, это гарантия того, что мы тут останемся еще на одну неделю, как минимум. Давай ложим, пожалуйста, мужики. Держи, я спину чувствую, я тоже держу. <св> Я не чувствую руку, это да, пи***. Сегодня у меня правая рука вздыхает. Mm -hmm. Правая рука вздыхает. Представь Ой, mm -hmm. ну, пиши. вот так, да. Для меня было безумно тяжело. Я уже как-то даже рук не чувствовала. У меня безумно они затекли, начали болеть. Но я как-то так абстрагировала, зафиксировала руки и поняла, что вот я в таком положении буду стоять. Я это копье не брошу. Ну, коричневый, как всегда. Там, я думаю, Юля просто висит на копье, а копье держит Женя. Не руки. Он и ноги менял, и руки двигал, и туда, и вперед, и взад. А Юля там висела, там, как обезьянка на турнике. Старайся, зайчик, старайся. Хочу розовых. Остальное фигня. Мы с девочками примерно в одной весовой категории и примерно с равными силами. Для меня было важным э, устоять и доказать самой себе, что я сильнее. Значит, подставь спину меня вперед, под локоть. Так нормально? Ну, так. Трошки подержу. Но недолго. Найскладніше рожевим через травмовану руку. Не Давай пустить. Ні. Рука. Ти ж не Мені руки, бля. Став'я лохоть. чтобы бы буду больше. Женя, Все, иди, иди, Да ничего не произошло, вот, девочки, мы выбили. Все, все красиво, мы игру закончили. Ну, ну, І що стоять, а ми вже закончили. Обидно. То, ну, то, що у сестри поломана рука. Я должна бути сильніше, а получилось наоборот, що у нас поломаної рукою сильніше, ніж я, з двома цілими руками. Пожалуйста. Залишилися сині. Держи. Фиолетовый. Не опускайся, отпустишь вообще потом, все подними. Коричневый. Давай опустим аппарат. Нет. Чтоб ну, на рукам было, я завтра ху** встану. Кто из вас отримает минус 2 кг на взвешивание? Ты супер держим сафонов, то ты вообще крутой. Я видел, какой взгляд был у младшего сапона. Мне просто хотелось выиграть и все. Я в ответ смотрю на него, улыбаясь и говорю, не дождешься. <рес> Та давай їм, ні, держи. Не спина були, сіре. Держи. Та, ти за дуба. Ой. Я в одному положенні стояв, у мене так спина боліла, я вже не мог. Я його просив. Та хорош, сир, давай, ложись. Не, ну ти за дуба. Нахер не надо, ото, надо. Ти не хочеш, щоб я десь з того відставав. Держим, держим. Держим. Ой. Ну, раніше такого не було. Його мама вже не узнає таким. У конкурсах, як лідер, він виступає, він мене підганяє, що давай, давай. Опри рука в руку. О, так легше. Отак легше буде, держи. Легше трохи на руку. Він добивається того, що він хоче виграти конкурс і все. Кажу, давай, держи. Ну не можу, що я буду. Держи. куда держать. Мы все болить уже. 40 хвилин. Сколько? 40. Я больше постоянно. Вы тримаете списи 40 хвилин. Люля, б***ь, с руками. Стоим, стоим, не пускай. Давай, ка держи. Не хочу. Держи. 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 Я самый сильный давай, плечо. Плечо, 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 дай. Моя все волнить уже из-за Санечка, пожалуйста, удержи. Сергей, не подводьте сына. Но так получилось, что я трошки підвів. Будем просто худать, нам цей и минус. Но я по себе чувствую, что я скину по-любому. И мне не очень дуже, не дуже, страшно. Самомнение там очень высокое. И очень-очень-очень сильное. Возможно, Есть это и... им вылезет боком на взвешивание. не закончили борьбу. Ну, тут нам надо выставить. Залишились на сильнейшие. Коричневые и фиолетовые. Когда вообще две команды осталось, это шло уже такое, сказать можно на принцип, или мы, или они сейчас вот это вот. И вместе мы сила, вместе мы сплав. Давай. А с криками хочется вырвать эту победу. Я не могу. Хочется разорвать его в корпусе буквально, понимаете? Потому что вот это вот коричневый, коричневый, коричневый. Давай, фиолетовый, давай! Налетовые, Налетовые, да не дождетесь никогда в жизни. Чтобы так просто сдаться и доставить вот людям радость, понаслаждаться, типа, вот, они проиграли, Блин, как охренительно. Не то, что вы выиграли, а, как хорошо, что проиграли коричневые. <клышленный путь> Мы будем той кости у горли у каждого из любой команд которая будет мешать, мешать им жить. Держишь? Держу. Фиолетовые, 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 фиолетовые! Мы негласно объединились для того, чтобы поддержать фиолетовую команду. Палочку держи сильнее! А, а, Алексей! Все сами, <со... <со...> я молчу. Ну, я вчера Жене сказала, придет один прекрасный день, и ты Их просто... Первыми сольют. У тебя пятки посверкают, и даже никто тебе до свидания вслед не скажет. Если будут в номинациях, даже если сейчас белые третью недели поставят, и коричневые, коричневые даже будут единогласно. Пёса, ну, покажи, что мы Это может было немножко обидно. А с другой стороны, вот, честно, что в душе было. Ну, я вам докажу. Фиолетовые, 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 фиолетовые. Когда начали все поддерживать фиолетовых, и никто не поддерживал коричневых, я решила, как бы, ну, что это свинство, и что нужно поддержать коричневых в любом случае. Коричневые! Ну а -а -а -а! а что вы на них напали? Да никто ни на кого не напал. Я вижу, не напал ни разу. Да ты посмотри! Я не тоже против Волчевска, но реально, люди, мать, совесть. Да, я была одна, но и что? Когда э, я услышала, что Лариса одна единственная поддерживает нас, мне вот стало, наверное, так настолько приятно то, что нашелся хотя бы один человек, который и не побоялся в этой толпе сказать хоть слово за нас. Мне было это вот безумно приятно. Руки заняли прикинь, только пальцы отрывай, но падает. А, а, тихо. Так вот, можем стоять? Можем, но не чувствую руку уже. Давай, да это я тоже не чувствую. Ну, мы на руках, ты еще раз объясняю, Ру ты, прошу, ты прошу, понимаешь, что я понимаю. А рука, ты не понимаешь. Когда Женя повернулся ко мне и сказал, что он больше не может, я, я увидела вот в глазах, что он начинает тухнуть. Юль, давай отпустим. Нет, ну я, я тебя умоляю. умоляю, ну пожалуйста. Ну, давай, ну, Юля, ты откройся, это будет очень хорошо. Я поняла, что если мы сейчас задимся, для нас, как для пары, это будет э, серьезным шагом назад. Санчика, пожалуйста, удержи. Вот ну, так вот, ты можешь держать? Нет. Ты мне локоть <-п> Kentik, Как можешь? А, <правляю> меня выворачивается локоть, все. Нет, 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 не, не пускай, блин, верни обратно. А! Видно было, что ребята, конечно, так напрягались. Ого-го. Но ну, мы же хотели, настроены были на победу. Но истерика у нас началась уже и физическая, и психологическая. А! А -а -а! уже опускается. Ему верно точка. Вы тримаете список 55 хвилин. Нет, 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 я так не могу, я так могу удержать, подумаю. Я себе говорю, Алексей, возьми все руки, будь сильным для того, чтобы остаться счастливой, дружной семьей, чтобы тебя любила твоя любимая жена, и никогда не бросали дети. И он вот ради того, чтобы сохранить свою семью, он как бы идет на такие жертвы, ему очень тяжело. Конкурс во мне открывает новые силы, новые возможности, новые достижения, которых я вообще никогда в жизни не делал. Поверни. Держи, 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 держи. Нет, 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 вот

Після перерви розв'язка двобою фіолетові проти коричневих. Кого на світанку після змагання забере швидка? І чи не потягнуть маму і доньку під жовту лінію? Плюс 2 кілограми. Битва за життя триває.